Вы хотите, чтобы аварийная ситуация случилась? Что вы с ним? Сначала прицеп, вы меня штрафовали, что он на пешеходном стоит. Что он творит? Попросил. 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 Я еду в Ругаза. Я попросил вас. Не можно поехать в не, не можно, не это запрещено законом. Что можно? Мы с проехали, Тарек, Сейчас получается. Сколько там? 62 62 Шестьдесят <глянь> да. не Нет. Что в товарке Сики вес. Масок. Он вес должен быть Можно я гляну? Что там такое пишется? 63. 63. А то не пишешь, а то 62 500. Тут у него 63 тонны накладной, а по весам 62500 Кто-то рассказывает, что неправильные веса. Научи вашу фирму возить порядочно. Ну и правильно сделайте. Вы же едете, у вас не те тормоза, вы у вас не то, вы уже рулевое не то с таким перегрузом. Резина перев... Ну, все же идет на то. Какая-то аварийная ситуация, и вы можете не справиться по безопасности. И вы будете отвечать потом, то, что он заставлял вас или там загрузил. Зарплата у вас же не больше, а не меньше нет. того, что вы больше не загрузили. Thank you. <coughs>